Добрый день, уважаемые зрители! Сегодня с вами врач-педиатр сети клиник Мэги Мифтахова Лейля Наилевна. В этом выпуске мы поговорим о кашле у ребенка, который является одним из частых поводов обращения к педиатру и тревог у родителей. Кашель – один из важнейших защитных рефлексов. Он представляет собой только симптом, а не самостоятельное заболевание. Инородные частицы и микроорганизмы, поступающие с вдыхаемым воздухом, осаждаются на слизистых респираторного тракта и в дальнейшем выводятся из дыхательных путей вместе со слизью. Причин для кашля очень много. Среди них ОРВИ, инфекции, постназальный затек, бронхиальная астма, гастроэзофагеальная рефлюксная болезнь, пассивное курение, загрязнение окружающей среды, психогенный фактор и многие другие. Кашель – частый и в подавляющем большинстве случаев обязательный симптом при различной патологии органов дыхания. Однако только констатация симптома кашля не имеет самостоятельного диагностического значения. Обязательно подробная характеристика кашля с указанием частоты, интенсивности, тембра, периодичности, наличия и свойств мокроты и других клинических особенностей. Такой детальный анализ позволяет выявить специфические черты кашля, характерные для определенных заболеваний, и определить тактику лечения пациента. Помните, что кашель является защитным рефлексом, поэтому крайне важно не подавлять его без определения и устранения причины. Например, остаточный кашель после ОРВИ может сохраняться до месяца и при этом не требует лечения. Родителям следует обратить внимание на продолжительность, характер кашля, изменения в течение времени суток и сезона, сопутствующие симптомы, риск пассивного курения и аллергии в прошлом. При остро возникшем кашле важно убедиться в его связи с инфекцией, повышение температуры, наличие катарального синдрома. У ребенка с признаками острой респираторно-вирусной инфекции осиплость голоса, затруднение вдоха указывает на поражение гортани с возможной угрозой асфиксии. А также ключевой задачей при наличии признаков ОРЗ является исключение пневмонии. Кашель может меняться и переходить из сухого во влажный кашель и наоборот, но оба вида кашля являются нормальными этапами протекания вирусной инфекции. Маленьким детям тяжело откашливать мокроту, поэтому не рекомендуется использовать муколитики, отхаркивающие и подавляющие кашель препараты, особенно у детей младше 3 лет, а то и младше 6 лет. Лекарства с растительным компонентом несут риск аллергических реакций. Лучшим выбором помощи ребенку с кашлем при вирусных инфекциях остаются частое питье, регулярное проветривание и поддерживание оптимальной влажности воздуха в интервале от 40 до 60%, очищение носа, использование физиологического раствора для увлажнения носа. Ребенку важно двигаться для выведения мокроты из легких, поэтому при хорошем самочувствии постельный режим ему не требуется. Также дыхательная гимнастика и перкуссионный массаж. В заключение хочу сказать, что в любом случае причину кашля должен установить врач. Врачи сети клиник Мэги помогут определить диагноз и дать рекомендации по дальнейшим действиям. Благодарю за внимание.